Канал Теремок ТВ представляет песенки для детей. Слышал пылесоса? Это штука с длинным носом. Под кроватью по углам воет, воет тут и там. Он такой усердный пылесос. Чистит тут и там. Он такой полезный пылесос. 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 Подпишись на канал Песенки для детей и пой вместе со мной песенки из любимых мультиков. Про царевну, фиксиков, про машинки, Врумис и из мультиков Союз мультфильма и многих-многих других. Просто нажми вот на такую красную кнопку со словом «Подписаться».